Черваков це керівник відомої в Запоріжжі благодійної організації, що має назву Хелпер Запоріжжя. Доброго ранку. Доброго. Сьогодні говоримо про конкурс, який вже своєю назвою натякає на те, що це щось особливе. Зазвичай проводять які конкурси на найкращу там, найкращу якусь клумбочку, на найкращий віршик, на найкрасивішу жіночку, на найсильнішого чоловіка. Ні, Хелпер Запоріжжя вирішила, що досить позитив. Ніх конкурсів потрібно а, такий доволі трешовий конкурс влаштувати на найгірший під'їзд Запоріжжя. Це ну, ну там я хочу сказати не міні позитивним від того всім да. доброго утра. Ну, с вашего позволения немножко расскажу нашим телезрителям. Это что-то здесь на болилому. Да? да, зачем и почему. Ну, суть какова. Хелпер Запорожье отличается своей креативностью. И я думаю, не перестанет отличаться. И наш предыдущий конкурс на самую красивую яму завоевал доверие, доверие и шум сделал на территории всей Украины. И вот сейчас при Умруге ребята поддержали нашу инициативу. Но не об этом сегодня. А сегодня я хочу рассказать всем запорожцам о том, что буквально позавчера мы объявили конкурс под названием ⁇ Мой подъезд ⁇ самый страшный ⁇ Суть и идея, что вдохновило на это, я немножко расскажу. Мы, как общественники, я как общественник, часто получаем обращения от жителей нашего города и уже области ну, с проблемными вопросами касаемо подъездов. И люди, под, скажем так, под свой текст подкладывают фотографии. И я просматриваю абсолютно все письма на электронную почту. И вы знаете, вот, вот это и вдохновило. Когда я смотрел некоторые фотографии, я отписывался и задавал вопрос. Ну, это, это фотографии вашего подъезда или это вы какие-то картинки с фильмов ужасов нам присылаете? Вот это послужило вдохновением на создание этого конкурса, на объявление его. Конкурс начался, на сегодняшний день мы уже получили около 70 заявок, и это всего лишь прошло 48 часов. Ввиду того, что в Запорожье более 10 тысяч подъездов, если мне не изменяет память. Поэтому ну, мы ожидаем большое количество заявок. Вот. Суть какова? Какие суть конкурса? Какие требования? Правила участия. Правила людей. участия. Да, расскажу. Ну, Во-первых, вы должны быть уверены в том, что ваш подъезд может с достоинством называться страшным. Вот. Если вы свой подъезд, дорогие зрители, считаете таковым, вы не стесняйтесь, делайте 6 фотографий. Отправляйте эти фотографии к нам на электронную почту или выкладывайте на Facebook с хэштегом, который, я думаю, внизу вы увидите. Вот. И мы будем отбирать, мы отберем топ-10 самых страшных подъездов. Взагалі, вот эти подъезды, они страшнее, чем они страшнее? Там немає Это подъезд. Шось... Ну, вот хочется отметить подъезд, первый подъезд, который одним из первых мы получили заявку, это подъезд под улице, по улице Гоголя, 66, четвертый подъезд. Этот подъезд не видел ремонта более 30 лет. При этом люди э, исправно платят коммунальные платежи. И вы знаете, я проанализировал, если взять весь дом, uh -huh. весь дом, э, коммунальные платежи за 30 лет, то вот напротив этого дома можно построить только точно такой же новый дом. Ну, а люди при этом даже не получали просто косметического ремонта, не говоря уже о капитальном. Вот четвертый подъезд этого дома заслуживает, я уверен, все подъезды, но они скажут, этот подъезд самый страшный. Вот, потому что там, видно, люди еще как-то пытались... Что там нет ошибок, там зруйновані перила, сходи, а... ну, как мае выглядеть самый страшный подъезд? Было бы здорово, если бы сейчас скриншоты показали, тогда бы все сразу стало на свои места. Вот, вот все, что вы перечислили, умножить на 3, 4, 5 и больше. Нет перил, разваленные стены, побелки никогда не видел, батареи перекошенные. Ну, в общем, все, что... Ну, я с полной уверенностью хочу сказать, что Стивен Спилберг, бы, если бы это увидел, он бы... Да. Декорация для фильмов ужасов, это просто он уже готовый, а деньги не надо тратить. Вот. Поэтому, ну, вот суть конкурса, она вот такова. Мы э, объявили единственное условие. Какие условия? В первую очередь, ваш подъезд, не должен, ваш подъезд или дом не должен входить в ОСМД или принадлежать каким-то частным компаниям. То есть это должны быть так называемые ну, государственные да, дома. Вот. В свою очередь, мы, после того, как мы объявим топ-10, мы, хелпер Запорожья, я будем лоббировать к властям вопрос о ремонте этих 10 подъездов в первую очередь. В первую очередь, и тут, я думаю, большая будет возможность нашим властям показать, что они могут. И, и, можем, и, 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 и могут ли вообще вот поэтому я думаю если они правильно отнесутся и с пониманием к нашему конкурсу то реакция не заставит долго ждать но я хочу подчеркнуть всех потому что заявок действительно уже много и будет еще больше чтобы люди не, заб не думали о том что ну, если ваш подъезд не вошел в топ 10 то это значит за вас забыли нет ребят не переживайте все подъезды мы будем систематизировать и э, список всех вот подъездов, которые Заявки, которые нам будуть відправлені, ми э, передадим комунальним властям для того, щоб вони по крайней мере, були проинформированы э, о том, що вот в этих или иных подъездах есть є вот, э, така проблема. Для того аби подати заявку, це потрібно, щоб колектив зібрався. Це має бути колективна заявка. Нет, Чи достатньо нет, одного жінці ну, ну, Нужно бажання. Во-первых, нужна желання ізмінівся. То є саме головне на раліні лініця в першу очередь. От я повторюсь. подъезд должен быть действительно страшным, потому что нам несколько заявок уже пришли, ну, мы немножко посмеялись. Люди присылают, вы знаете, вот у нас стены зеленого цвета, блин, ну мы же синие хотели, елки-палки. Да. да, ну вот в таком плане, то есть, ну, давайте будем все-таки объективными. Вот, поэтому здесь... Хотелось бы со стороны жильцов, которые хотят поменять отношение к своему подъезду, отремонтировать его, быть объективными. Действительно, если этот подъезд такой вот, как Страшный, как, страшный, страшный, да, то, пожалуйста, делайте 6 фотографий, есть электронный адрес, отправляйте с описанием контактные данные ваши, там телефон, имя, фамилия человека, который это отправил, номер дома, подъезд, ну и все, от вас, все, что нужно, мы сделаем сами. Потребно отсылать заявку на электронную почту? Да, Helper, ZPUA, собака, Укрнет. Хэлперс БАИА, собака Укрнет. А, для того, чтобы сделать эти 6 фотографий, это должны быть фотографии чего? Ну, безусловно, 6... фотографии, которые Но... могли бы подтвердить то, что подъезд у вас самый страшный. Да, то есть, э, это должны по фотографии быть, как правило, общего плана, да, то есть, это не крупный план, какую-то царапинку на весь этот, которая, ну, тяжело разобраться, это царапинка на стены или это два сантиметра. Вот, поэтому это общего плана фотографии, в котором э, удаленно мы можем убедиться в том. Э, скажу откровенно, на некоторые подъезды, там где у нас какие-то сомнения возникать будет, мы будем выезжать и уже воочию смотреть, действительно ли этот подъезд заслуживает звания топ-10 самых страшных подъездов в Запорожье. Кто будет оценивать? Кто вырешивает, что этот подъезд не страшнейший, чи не страшнейший? Ну, скажем так, я так думаю, здесь мы где-то коллегиально решим, у нас есть наш такой вот, скажем, когортка вот самых-самых активных хелперов, вот, ну, безусловно, последнее слово будет за мной. То есть, когда заканчивается конкурс, когда начнутся эти да, конкурс, две недели мы дали на этот конкурс. 18 июня конкурс заканчивается. Июля, 18 июля конкурс заканчивается этого месяца. И 18 июля мы объявим результаты. Результаты будут объявлены на нашей странице в Facebook с фотографиями, с адресами. И сразу же мы отправим с этим все, все, все всю эту информацию мэру. Вже були якісь перемовини з представниками міста з комунальниками з владою щодо того, що да оці під'їзди будуть відремонтовані. Переговорів ну немає, ну, скажем так, знімали ваші колеги, да з вашого телеканалу і других масмедіа, і там уже ребята зібрали коментарі від властей. Ну я так розумію, що ми з їхніх слов реакція буде. Вот. Угу. С их слов реакция будет, но здесь, скажем так, мы хелпер Запорожья, и по-другому не может быть. Угу. Вот. Поэтому, скажем так, та поддержка, которая у нас есть на сегодняшний день, начиная от жителей города, заканчивая выдающимися личностями и Украины, и, и не только Украины, вот, то, скажем так, мы завоевали доверие. Мы завоевали доверие в первую очередь. И это здорово, люди нам доверяют, и люди видят результат нашей работы, потому что... Ну, к сожалению, очень много в нашей стране, в нашей жизни, тех, которые только говорят. А у меня настрой по жизни такой, давайте мы будем делать. Говорить здорово, безусловно. Ну, если мы не будем говорить, то люди о нас не узнают. Но ну, и нужно делать. Не боитесь, что в страшном сне просто не топ-10 цифра будет, а топ-15, как минимум, знадобиться. Ну, вы знаете, я так думаю, что у нас, вот сейчас вот, кстати, вот я вижу, показывают да, mm -hmm. фрагмент, э, ваши ребята снимали, вот в нашем конкурсе сюжет, mm -hmm. э, ну, вот это Гоголя 66, вот очень-очень-очень страшно. Mm -hmm. Вот, э, поэтому здесь, что можно сказать? Бояться о том, что или не бояться, ну на самом деле там топ, я думаю, можно тысяч пять точно. Наверное, То есть так. это безусловно, mm -hmm. но мы не будем шокировать и травмировать нежную э, психику наших властей, э, дабы, ну, скажем так, пусть, давайте будем понемножку, пусть стараются. Вот э, очень хочется, чтобы они делали и у них это получалось. Вот мы все-таки в одном городе живем и э, наша цель Калпера-Запорожье показать. Проблему з їхньої сторони нужно увідіть, а тріагірувати. І от в такому там тандемі, ну скажімо так, це було б здорово. Є ще одна проблема: проблема самих мешканців нас, запоріжців, які ну батареї ж самі просто так не падають, да і пириланіх ну самі не не зникають. Безусловно. Тобто, велика частина провини за те, що наші під'їзди так виглядають, лягає. Так, комунальники, звісно, так, вони не хороші, і ми звикли про це на це нарікати, але багато все ж таки залежить від самих а, мешканців. Чи не боїтеся ви ну, привчити людей, що влада повинна? Ну, а, з, Ні, тобто я, я, проблема ну, в чому? Багато хто ми сьогодні починаємо говорити про те, що хоче щось змінити, починає змінювати самостійно. Ви пропонуєте змусити інших робити? Нет, ну тут безусловно, то, что вла власть должна, это не меняться, она должна. Мы ее избираем не для того, чтобы они себе там каены покупали и дачи строили, да. Угу. Мы избираем их для того, чтобы они следили за инфраструктурой города, делали нашу жизнь приемлемой. Я не говорю уже какой-то там другой. Вот, поэтому она однозначно должна. Вот, но и безусловно я не снимаю долю ответственности с тех людей, которые живут в домах. Безусловно, очень много людей наши да, он жвачку бросил. Он... Но мы надеемся, что уже новое поколение да, будет, будет на это, скажем так, реагировать. Это от нас зависит. Мы учим. У меня ребенок, допустим, никогда в жизни бумажку не выбросит. Да? У меня ребенок садится в машину, у нее первое, что она делает, она вот делает вот этот щелчок. Потому что она понимает, если раньше у нас учили, там, накинь ремень, милиция там где-то стоит, да, то сейчас мы накидываем ремень не потому, что милиция, а потому, что можно оказаться где-то там высоко. Потому что так написано в правилах дорожного. Совершенно верно. Вот, поэтому здесь, безусловно, конечно, работа с нашей стороны проводится, вот встречаясь с теми жителями, вот мы выезжали вчера в подъездах, да, э, я им говорил о том, что ребята ну безусловно, допустим мы сделаем все, мы сделаем все, чтобы у вас был новый подъезд, красивый все. Но его нужно таким сохранить и за ним нужно будет следить. Люди обещают. Люди обещают. Конечно, ну, безусловно, как бы мы ни хотели, за 30 лет подъезд, хоть ты с ним что не делай, он э, будет ну, отваливаться, разваливаться, но есть э, какие-то нормы, да. Ну, физичные. Да, физичные, да. Поэтому тут ни, ни, ничего, ничего ты не сделаешь. Но менталитет у нас таковой, что ну, человек не знаю, менталитет. Вот очень хочется поменять этот менталитет. И если человек внутри поменяется, если человек будет понимать о том, что елки-палки, ну вот это же мое. Хочется, люди должны. Я вам хочу сказать, вот в тех домах, где я сейчас живу, это новые дома, да, у нас порядок. Вот тут уже домам по 10 лет, но в домах порядок. Почему? Потому что небо, вот основная масса вот этих людей, у них квартиры как появились? была получка, не зарплата, получка, мне вообще это слово не понятно, что такое получка. Зарплата должна быть. А в Советском Союзе всю жизнь получка была. Вот. И квартиры они все получали. То есть, а сейчас, ну, к сожалению, заработать, да, да, пойди и заработай. И когда, ну, наверное, уже человек по-другому начинает понимать, подожди, я же отдал деньги, и мы здесь живем, и, все, и совсем другое отношение. Поэтому вот нам самое главное перепрошить вот всех тех, у которых была получка, что уже получки нет, уже есть э, это ваше, вы уже приватизировали, это ваше жилье, и относитесь сысите с ним так, э, как подобает. И я думаю, все у нас будет меняться. Но большой, конечно, э, ну, расчет, скажем так, на следующее поколение вот наших детей, нас, наверное, потому что ну вот. Тих немножко постарше, людей тяжело перепрошли. Угу. Отже, конкурс до 18 липня Страшно, на найстрашніший під'їзд триває. Шість фотографій, невеличка заявка на електронну адресу організації Хелпер Запоріжжя. І чекаємо на результати. Так, да, результати ми об'явимо. Я думаю, і ви об этом скажете, і всі скажуть. Ми об'явимо їх, і вся Україна скаже, я уверен. Вот. Результати, я так думаю, особо не удивлять. Да, ну, к сожалению, вот. Но будем выбирать все-таки самые, самые, самые те кричащие подъезды, которым нужно уделить внимание. Хотя у нас таких подъездов я уверен. дякую за креативну ідею. Дякуємо за те, що не сидите склавши руки, а дійсно допомагаєте. І мені здається, що саме от завдяки таким людям, і таким організаціям щось змінюється, тому що коли є позитивний приклад, то якось соромно смітити там, де перед тобою прибрали і для тебе прибрали. Усього найкращого бажаємо з вами. Прощаємося Спасибо і вам рухаємося. То, далі далі будемо сьогодні пробувати готувати. Готуємо разом з малюками-кухарчуками саватськальма.